Наконец-то мы забрали то, что нам отправили. Ой, так интересно, что это там такое? Ну, знаешь, мы сейчас придем домой. И мы с тобой обязательно потихонечку откроем, чтобы не напугать того, кого там прислали. Мне так Ты кажется... думаешь, оно живое? Ну, я не думаю, я знаю, что оно живое. А, это потому, что в упаковке что-то шевелится? Да, там что-то шуршит. А, значит, там кто-то живой, правильно? Ну да. Ну и отличненько, пошли тогда домой и распакуем его. Уж, ну очень хочется. А зачем вот эта вот штука? Какая штука? Вот это. А это домик для того, кто там приехал, это клетка. А, мы его, значит, туда садить, что ли, будем? Ну, я думаю, что пока да. А вот это что? А это у нас такая будет кормушка, туда мы будем насыпать еду. А это подстилочка такая будет. А внизу, там я сейчас тебе покажу, вот смотри. Внизу там опилки. А потом мы подумаем, как сделать по-другому. А вот там ближе к тебе, это что? А ближе ко мне это лежанка. Ой, побыстрее бы уже этого зверя распаковать и увидеть его. Да, но нам надо бы еще будет повесить кормушку и поилку. А что это за мышь такая? А это такое украшение. Она не живая, что ли? Нет, она не живая, она стеклянная, керамическая. А то я уже подумал. Давай побыстрее уже распаковывать, а то я уже терпеть не могу. Давай. Не напугать, кто там приехал. Точно, нам сделали сюрприз. Я не знаю, кто там может быть. Но думаю, что, наверное, или хомяк, или морская свинка, или белочка догу, или, может, зайчик, что-то такое. Сейчас мы наконец-то разрежем и посмотрим, что там такое. Сегодня мы ездили специально, чтобы забрать посылку. Мы думали, что здесь у нас, а оказалось, что надо будет ехать в город. О. Ой, какая милота. Сейчас Кошелеша увидит эту милоту, наверное, очень сильно обрадуется. Бузечка, какая ты пушечка-мусечка, какая ты колесик. Посмотри, какая Кошелеша милота. Вот теперь надо будет придумать, как его назвать. Это декоративный кролик. Надо будет посмотреть, к какой породе он относится. Ну, очень замечательно. Ну, просто супер-пупер классный. Красивый. И ничуть не хуже того, которого мы видели. Кузька-муська. Так. А это он что, территорию так всматривает? Да, вот написано корм на дне. Сейчас мы сюда. А это специально так написали, что ли? Ну да, специально. А он что такой маленький? Он что, еще не взрослый, что ли? Посмотри, Кошелеша, тут оказывается двойное дно. И надо это все сейчас поднять. А как это двойное дно? Ну вот там корм лежит, видишь? Опа. Ой, а он в пакете каком-то, Да, что ли? мы ему сразу насыпем, чтобы ему было что кушать. А потом придумаем, как его назвать. Имя? Да, я так понимаю, что, наверное, мы как-то разговаривали про девочку. Нам хотелось бы девочку. Наверное, девочка это и есть. Ты так думаешь? Я почти уверена. А он такой смешной и так ходит смешно. Да, смешной, интересный. Как Чебуласка ковыляет. Ага. Он на лежанку, что ли, посоль? Да, он хочет пойти У него посмотреть. фолстка такая. Мягенькая, посмотри, какая красивая. А он что это? Морду, что ли, туда положил? Это не морду, он положил лапки, поставил. Просто он нюхает и осваивается, смотрит, что же ему тут можно найти. Вон он уже, может, даже и проголодался. А то и... Ой, Тарелочку. он меня понюхал. Понюхал тебя, да. Он сейчас все нюхает, потому что он осваивается. Красивенький такой, а это девочка или мальчик? А мы можем сейчас посмотреть. Надо еще его аккуратненько перевернуть.
хочет его корм съесть. Ну, так как я видела, то, наверное, это девочка. Отличненько. А он будет любить бегать, что ли? Я вот сижу и думаю, как его назвать, потому что он такой симпатичный. На Ириску похож. И Ника ему подошло бы, и Пупся подошло бы. Нюхает, он меня съесть Да хочет. не съест он тебя. Ну, а ты почти как я размером. Бойся. Шустренький, смотри, все, ему надо интересно посмотреть сразу. А может, я все-таки съест, и мне надо текать? Не надо тебе никуда текать. Не переживай. Он что-то там понюхал у меня. Правильно, он же интересуется, ему интересно, что где находится. Куда он пошел? Заинька, давай мы не будем пока вылазить, ты пока тут сиди, я потом подумаю, где тебя выпускать гулять. А сейчас пока привыкай к клеточке, осваивайся. А я могу с ним потом играть, или он не захочет? Вижу, смотрю, что у него здесь шерсть была пушистая, ее чуть-чуть подрезали, видно, она скаталась. Потому что видно, что обрезанная шерсть. А это что, плохо? Ну, я думаю, что это неплохо. А почему он убегает? Но здесь шерстка подрезана, явно видно, что подрезали, потому что не такая она одинаковая. А что в него влепилось, что ли, Наверное, что-то? что-то запуталось, не сильно там его, наверное, расчесывали. Ну он такой Смотри, какой он хорошенький. спокойный. Видишь, я его глажу, он сел себе сидит тихонечко. Ему нормально, да? Ему хорошо? Верно. Если хочешь, можешь тоже погладить. Слушай, человечиха, а что это у тебя из руки такое делает? А это она так хочет попробовать яблочко. Я думаю, что Да она так хрумкает. Да, хрумкает. Видишь, как красиво кушает. Она такая аккуратная. Да, но пальца не хватает. Видишь, как аккуратно яблочко кушает. Кусь-кусь делает. Да, кусь-кусь и жуй-жуй. Наверное, ты будешь пупсюня, да? Ее будут звать Пупся. Наверное, Пупся, да, потому что она на Пупсю похожа. Такая маленькая, красивая. Ей нравится кушать яблочко. Ну, нравится кушать яблочко, да. А куда это она пошла? Но она еще не освоилась, попробовала, видишь, и больше не хочет яблочко пока. Не хочет. Ну, хорошая. Зубки у тебя такие хорошие, да? Она что-то совсем не хочет его есть. Не хочет есть, вот видишь? Она хочет гулять. Да, хочет гулять, хочет посмотреть везде все, она любопытная. А что она так делает? Зая, иди сюда, Заюня, иди сюда. Она такая смешная. Смешная, да, видишь, какая. Она убивать хочет. Нет, она хочет везде все посмотреть. Она столбик. Знаешь, столбик уже нам тут делала, красивый такой. У нее ухи. А ушки маленькие, глазки большие, как бусинки, смотри, какие красивые. Я уже посмотрел. Ты Пупсюня, манюня. А у нее нос смешной. Смешные усики есть. Видишь, какие А мы ее будем с морской свинкой знакомить. Потом попозже, не сразу же, она ж только приехала. Ее, может, укачала. А она боялась? Может, и боялась, там же было темно. Да она что, куш делает? Ой, ты что сделает? Она сильно куш делает. Вот так. Она такая, ну пупочка прям такая, сидит такая, бегает такая. Ой, в столбик полезлась. Такая красивая. Красивая, будет еще красивее.